Рогатая кавалерия прибыла на помощь Ичиго. Нелли-Эльту Одершванг прибыла вместе с Гринджоу, Рирукой и Юкио на финальный бой с Яхве, который невероятно прокачался и спокойно меняет мир по своему желанию. А чем отличается сюжет 32-й серии аниме Блич «Тысячелетняя кровавая война» от своего манго-первоисточника, расскажу вам я, Стил, ведь вы на канале Steel Editing, и здесь я рассказываю про все, что мне интересно. А предыдущая серия завершилась подготовкой к открытию врат, и Урахара просит всех присутствующих направить Рейяцу в шары, такие, которые использовались Ичиго и компанией еще во время вторжения в сообщество душ. Так как персонажей в аниме пришло в лабораторию больше, то и сцена теперь другая. Причем здесь не забыли про индивидуальные особенности персонажей. Например, Рейнджи держит сферу так, как ее держал когда-то Ичиго, ведь он тоже плохо справляется с контролем Рейяцу. А про его отвратительный навык Кида вы и сами знаете. Курамадани, кстати, тоже не самый прилежный выпускник Академии Шинигами. Зачем сферы дали Квинси, не совсем понятно. Рейяцу вообще не их стезя, и они не могут ей похвастаться. Видимо, Урахара решил, что с паршивой овцы хоть шерсти клок. Однако установить коннект врат не получается, ведь Яхве закончил поглощать короля душ и начинает переделывать мир по своему вкусу. Все здания Квинси, которые оказались поверх зданий Серейтея, устремились ввысь, к бывшему дворцу короля душ. И в этой серии, как и обычно, события переставлены местами относительно манги. К тому же в манге показывалось и то, что под перестройку попали рядовые шинигами. Но главное, в манге четко показывается, что все бывшие здания Квинси как бы сдираются с поверхности Серейтея, оставляя здания шинигами практически нетронутыми. В аниме же это никак визуально не подчеркивается, а проговаривается лишь одной фразой Руки, которую еще и наши переводчики могут и проглядеть. И раз уж речь зашла про перевод, то приходите через 2 часа на Twitch, серию посмотрим, а заодно посмеемся с ляпов перевода. Расписание сейчас у вас на экранах. Тем не менее, сама сцена выглядит эпично. А башни и куски зданий, нарисованные в 3D, совершенно не бросаются в глаза. Музыка же только усиливает эффект, так что я доволен. А после опенинга нас возвращают к Ичиго, к которому наведался Гринджоу. Ягуар, естественно, демонстрирует силу, а затем происходит то, что можно сравнить разве что со сценой, в которой Айзен останавливает Банкай Ичиго пальцем. Спасибо, Куба, за этот звук и за жопку Нел. Спасибо. Конечно же, это все было по манге. Вообще, вся серия идет с точностью по манге, лишь изредка добавляя новые сцены. Причем на этот раз в серию вошло всего 3,5 главы манги. Ну, вы и сами заметили, насколько сильно сбавился темп повествования. Из аниме не стали вырезать Орихиме, смущенную тем, что Неллиэль теперь не только в своей взрослой форме, но и эта форма выглядит очень привлекательно. Ладно, охренительно привлекательно. Она выглядит совершенно не так, как нам показывали в ее флешбеках. Следовательно, ее внешний вид изменился соответственно ее текущему состоянию, которое стабильно только благодаря нарукавнику Урахары. Если это именно Урахара смог повлиять на ее внешний вид и сделать такой милашкой, то я склоняю свою шляпу перед полосатой шляпой. Гринджоу, естественно, лезет в драку уже с Нел, но битве двух бывших эспад не суждено сбыться, ведь появляются Рирука, ну и Юкио Дакучи. Я всегда рад появлению Рируки, ведь она легко входит в пятерку моих любимых женских персонажей Блича. Все герои забираются в ящик, и Ичиго требует ответов, а я в который раз хвалю изобретательность русского перевода манги в юмористических сценах. Кстати, вы заметили? Вторая юморная сцена в серии, и она не вырезана. Удивительное дело. В общем, Юруичи рассказывает про механику работы Гарганты, а также про существование Кьёгоку, ака Долин Криков. Урахара основательно подготовился к штурму Дворца Короля Душ и прихватил с собой Рируку и Юкио, чьи способности и позволили создать пространство, которое и переместит всех персонажей в точку, отмеченную гвоздиком. Это все идет строго по манге. А тем временем нам показывают разруху, царящую в Сейрейтее. Здания устремляются в небо, но самое паршивое это то, что
даже объединенной мощи Рияцу не хватает для создания врат. И эта сцена по манге происходила еще тогда, когда Айзен не вышел на свободу, то есть целых 9 глав назад. Кроме того, в аниме сильно сократили объяснение, почему капитан Укитаки был настолько силен в плане Рияцу. В манге же говорится, что ему приходилось постоянно поддерживать свое больное тело в нормальном состоянии. И он таким образом качался все сотни лет своей жизни, раскачав свою Рияцу до огромных значений. Правда, все еще непонятно, кто сильнее в плане Рияцу, Укитаки или Ямамото, но мы этого, похоже, никогда не узнаем. Дальше приходят переодевшиеся вайзарды. Это было по манге. Правда, в манге в этот момент Сэрэйтэй не рушился, и потому очень странно, что они никак не реагируют на такое событие. Кстати, в аниме нам показывают, что Хиёри, так же как и Ренджи с Ичиго, плоха в управлении Рияцу. И да, к моему глубочайшему сожалению, Тай Такуба не убрал из канона аниме-машину по увеличению Рияцу. В манге Куроцучи никак не участвовал в создании врат, и все делал только один Урахара. А когда Рияцу не стало хватать, Майюри приходит, ехидно подначивает Урахару и открывает сейф с вышеупомянутой машиной. И в таком виде машина выглядит совсем неуместным произволом автора. В аниме же ее рояльность значительно сглажена. Ведь Майюри сам управляет площадкой со вратами, поэтому логично, что в него встроен усилитель Рияцу, который он нехотя, но все же включает. Вообще, наличие этого усилителя никак не влияет на течение сюжета, но зато в будущем зрители будут задумываться, а по какой причине Майюри не воспользовался им в той или иной ситуации. Так что, мне кажется, его стоило бы вырезать. Ну и в конце этой сцены в аниме добавлена фраза Киараку, обращенная к Укитаке, в которой он говорит, что не даст его жертве пропасть зря. Ну, слава богу императору, а я уж думал, он никак не отреагирует на смерть друга, как это было в манге. Тем не менее, нам все еще показывают, что изо рта Укитаки вырывается черное нечто, хотя Мимихаге уже серии 2 как уничтожен. Это ляп или новый канон, я не знаю. Зато знаю, что вы можете поддержать выход посерийных сравнений, подписавшись на Boosty, где лежит много дополнительного контента. А еще все видео выходят там в раннем доступе. Подписаться можно по первой ссылке в описании или отсканировав QR-код на экране. Спасибо всем, кто уже подписан, но отдельная благодарность самым старшим подписчикам, Onyx Dragon'у и Night Kiwi. Дальше в серии нам снова показывают ящик Юкио и то, как Йоруичи с остальными разрабатывают стратегию. Здесь в аниме добавлены новые фразы, в основном о том, что Ичиго главный босс-киллер и должен завалить Яхве самой сильной Гецугой, а остальные будут разбираться с мелочевкой. Также в аниме Чада волнует только сила Яхве. В манге же он спрашивает Йоруичи про силу у парня в капюшоне, Перниды, но та говорит, что не знает, ее рука просто сломалась и все. Все остальные фразы персонажей остались без изменений. Следом нам показывают то, как Яхве закончил поглощать короля душ. И здесь добавлена новая сцена с Исидой, который еще раз обдумывает то, что Ичиго разрубил печать короля, а он сам выстрелил в Ичиго. Его взгляд спокойный и ровный. Судя по всему, все идет по его плану. Но когда он видит то, во что превратился Яхве, его спокойствию приходит конец. План полетел к чертям, и вы больше не увидите спокойствия на его лице в этой серии. Все же как классно, что в аниме добавляют эти небольшие моменты, чтобы зритель подготовился к последующим поворотам сюжета. Итак, Яхве все-таки дотянулся до консоли разработчика и легко рушит дворец. А я еще раз показываю вам офигенный русский перевод манги. Нам демонстрируют то, что Яхве обладает поистине безграничной мощью. Он меняет мир по собственному желанию, заставляет замереть предметы в воздухе и вообще вовсю понтуется своей силой. А знаете, кто еще мог сделать нечто схожее? Айзен. Под прошлой серией было много комментариев о том, что Айзен слаб, а мои слова о том, что он чувствует реакцию Яхве, не воспринимались всерьез. Заметьте, Яхве смог поднять наверх все здания, которые были в Сэрэйтэе. Айзен же обещал спустить дворец короля на землю. И если бы не путы Майюри, я не сомневаюсь, что он сделал бы это. Давайте не будем дискутировать о том, обладает ли Рейши потенциальной и кинетической энергией. Я хочу сказать лишь
то, что оба этих действия, хоть и не прямо равны друг другу, но находятся в одной и той же категории. Это может Бог. Или тот, кто близок по силам к Богу. Ни один другой Шинигами, Квинси или Арранкар не способен сделать то, что могут эти двое. Надеюсь, это мы уяснили. Дальше в аниме нам показывают то, как Ганзю и Юкио вступают в перепалку, а Ичиго их спокойно разнимает. Это, наверное, единственная сцена за весь сюжет, в котором показывается, что Ичиго хоть как-то вырос как персонаж. Но в их разговор встревает Рирука, и если в манге она была просто милашкой, в аниме она вдвойне милее. Спасибо, Куба, за милашку Рируку! И когда Урахара открывает врата, в аниме добавили обращение главнокомандующего Киараку к его обессиленным бойцам. А затем... Вау, офигенные пролеты камеры вернулись, я их ждал. А вот чего не ждали войска Шинигами, так это то, что Дворца Короля Душ больше нет. Он полностью захвачен Квинси. В манге про строение Дворца Короля Душ говорит Сайфон. Не спрашивайте меня, откуда безродная прислуга клана Шихоин, который чуть больше 100 лет от роду, знает его устройство. В аниме же про это говорит самый старший среди Шинигами, Киараку. Дальше в манге Юшира узнает Рияцу Юруичи, и на вопрос Ичиго «Кто это?», происходит небольшая юмористическая сценка, в которой Ичиго, Чад и Орихиме пытаются угадать, как выглядит ее брат. В аниме эта сценка вырезана. Дальше Юшира чуть не разбивается, пытаясь при помощи Сюнпа добраться до сестры. И Бьякуя объясняет, что вся Рейши в руках Квинси, следовательно, на нее нельзя опереться. И тут я должен извиниться за то, что запутался сам и ввел вас в заблуждение. Дело в том, что в русском переводе манги эта фраза Бьякуи была написана с противоположным смыслом, поэтому я и утверждал, что стоять в воздухе во дворце Шинигами не могли. И от моей ошибки переходим к ошибке аниматоров. Правда, более приятной. Помните, как выглядела Сайфон в начале серии? А вот так она выглядит, уже поднявшись наверх. Наверное, бинты размотались прямо у всех на виду, пока она стояла со сферой в руках. Но вообще я не против. Пускай лучше она будет ходить в таком виде. Кстати, у меня есть вопрос аниме-онли зрителям. Пересмотрите вторую половину серии и напишите в комментариях, каких минимум 2 важных Шинигами нет ни на одном из кадров после подъема наверх. Мангаридеры не подсказывать. Тем временем диалоги между Шинигами продолжаются в точности по манге, пока Яхве не решает прямо на глазах у толпы возвести свою цитадель. Это еще одна крутая сцена с пролетами камеры и в 3D. Киараку решает принять приглашение и выдвигаться на бой. А дальше нам показывают Яхве, сидящего в тронном зале своей цитадели и возвещающего о создании нового мира. А замок, в котором он будет находиться, станет основой этого нового мира. Ну, то есть Яхве теперь король душ, а Вельт исполняет те же самые функции, что и Дворец Короля Душ. И если кому интересно, Варвельт переводится как «истинный мир». Яхве умеет выбирать громкие имена, ничего не скажешь. И на словах о новом мире нам показывают Исиду, который наконец понял, в какое дерьмо вляпался. Этого кадра не было в манге. Зато поглядите, насколько хорош Хашвальд на этом кадре. По-настоящему фанатичная преданность. Вот так заканчивается 32-я серия аниме Bleach ТКВ. Она очень размеренная. Уже 2-я серия, в которой не происходят сражения. При этом переход на адаптацию 3,5 глав за серию идет на пользу аниме. Аниматоры успевают не только досконально адаптировать мангу, но и добавить немного дополнительных сцен или фраз. Что можно сказать про графику? Ну, есть пару кривых лиц, есть странные вытянутые тела, но в целом все нарисовано аккуратно. Кроме того, в серии есть сразу 2 крутых пролета камеры, так что я доволен. Дальше ждем серию флешбэк. Не забывайте показывать это видео друзьям, писать в комментариях ваше мнение о серии, а на сегодня все. Всем удачи и всем пока!